Давай. Давай, хлебни. Самогон деда. Ну, давай. Не буду. Вот смотри, я пью. Оп. Давай. Вкуснятина. Не хочу, бать. Давай, самолетик летит. Нет, таким меня не проведешь. Блять, что делать-то? Так, что тут у нас? Так. Где там, где там? О! Вот же! Ёбаный в рот! Так, а что это такое? А, не знаю, возьму. Да. Как ты узнал? А, ебать, я угадал. Пей, пей, сука. И спи. То заебало меня уже. Однажды я заметил, что мне нассали в кружку. Я решил протереть, но я увидел, что какой-то пидор пялит в мой монитор. Естественно, я заприватил его. Ибо нехуй пялиться, долбоёб. Смотрите, какой я на днях спиздил велик. Модный. Чоп, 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 чоп. Представляем самый широкий изогнутый монитор HP. Клац. Тик-так, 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 тик. Клац. Клац, клац. Элегантное, безупречное рабочее пространство. HP. Великолепный панорамный вид. 37,5 дюйма полного погружения. Кристально четкое изображение 4К, миллиард цветов. Порой ты работаешь довольно долго и замечаешь, что всех твоих работников уволили к ебени матери. Нахуй. Изогнутый монитор. HP. Мощный, компактный, неудержимый. Лаптоп. Мощный компьютер для движения вперед и назад. Четкость до мельчайших деталей без ограничения, как твоя зарплата. Подсветка для слепошарого дебила, как ты. Обнуляй, расширяй, эволюционируй, мать твою. Не сиди на месте, сука. Гидравлический подшипник способен высосать всю твою вонючую физиономию, сука. Ноутбук Omen 15. Никогда его в жизни себе не сможешь позволить. Воняешь бедностью.